Завтра килограмм 150 пациентка будет, приедет, операция вроде несложная, но... Вот. А лишний вес – это проблема? Лишний для первых... вес – проблема, проблема для того, чтобы на потому что нужно продышать легкие. пациентки оперируются в положении Тренделенбурга, то есть немножко, мы все равно немножко наклонили головой, на конец аппарат определенное давление создает в легких, да? то есть мы его не можем пов... бесконечно повышать, поэтому все, ну это больше для анестезиолога в моменты, но ну и, кроме того брюшная полость неудобная, жировая ткань мешает, поэтому а тяжелых пациентов проще оперировать лапароскопически да. или на роботе? Да, их проще оперировать, потому что они эти разрезы еще должны зажить большой разрез у пациентки с лишним весом, понятно, будет заживать сложно, долго и так далее. Поэтому сейчас, конечно, на роботе свои есть плюсы, но опять же, смотря какая патология. Если речь идет о раке эндометрии, то, конечно, огромное преимущество на роботе с применением ICG-технологий, с диагностикой сторожевых лимфоузлов и так далее. Конечно, это на их все будет.